С Новым годом поздравляем всех! Пусть сегодня не смолкает песня, музыка и смех. У нарядной елочки все мы собрались. А чтоб было весело, крикнем ей: «Зажги!» Еще раз. «Зажги!» Пятку!
бьется, мы в ладоши хлопаем. Лети, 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 я беру тебя за плечи. Плечи. Угадали! Нам же весело живет, мы в ладоши хлопаем. О, я беру тебя за глаз. Мы в ладоши хлопаем. Раз, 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 раз. Я беру себя за глаз, шею. О-о-о-о. Нам все весело живется. Мы ногами топаем. И теперь себе в награду дружно мы похлопаем. Thank you.
свалилось что-то непонятное. То ли баба, то ли кочка. Кочка какая-то заморочка. Баба, кочка, заморочка? Сразу же и отзываетесь. Надо прежде разобраться. Сами же сюда позвали на праздник. И вот тебе, Надя, обозвали. Бабушка, скажи на милость, откуда ж ты свалилась? Звали мы Дедушку Мороза, тебя совсем не ждали. И на что вам Дед Мороз? Красный нос, бородище. Я-то красотка. Хоть куда. Красивая, да? И сильна, и молода. Ой, а сколько ребятишек? Обожаю я детишек. Все же знают, кто я. Кто ты? Баба-Яга. Чего это сразу Баба-Яга? Я ж говорю, стройна, и молода, и красива. Можно просто бабусенька. Я бусенька. Ненаглядная я. Дети, а давайте мы проверим, умеет ли Баба-Яга с нами играть? Нет. Умеет? Как это нет? Я что, пришла поиграть? Будем играть с ней? Давайте поиграем с бабушкой Игой. Слушайте внимательно. У меня любимая игра. А Дед Мороз, седой проказник, он испортит дядя праздник? Нет! Да! Нет! Да! Нет! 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 Дед Мороз приходит летом, раздает он всем конфеты? Нет! Носит Дед Мороз мешок, в нем шнурки и гребешок? Нет! Как это нет? Да! Нет! Дед Мороз в жару не тает! Только как собака лает. Нет! Дед Мороз один не ходит. Бабусеньку и гусеньку с собой водит. Нет! Все, нет, да нет, заладили. Баба-Яга, оставь свои проказы. Не порти детям праздник. Мы пришли сюда плясать, веселиться и играть. Правда, дети? Да! Ой-ой-ой. Так и я могу и плясать, и веселиться. Давайте поиграем в игру. Называется «Хвост Баба-Яги». Ой, будем играть? Да. Давайте. Давай играть в хвосты. Так, поворачивайтесь. Держитесь руками. Баба-Яга, я лечу, лечу, лечу. Хочешь ты моим хвостом? Да, конечно же, хочу. Да, смешливо вы говорите, ой, медленно. Баба-Яга, лечу, хочешь быть моим мостом? Да, конечно же, хочу. Я лечу, хочешь быть моим мостом? Да, конечно же, хочу. Я лечу, хочешь быть моим мостом? Да, конечно же, хочу. Я лечу, моим мостом? Да, конечно же, хочу. Thank you.
красотушка. Кто это? Правильно, Баба Яга, это моя самая любимая загадка. Итак, девчонки и мальчишки, сейчас мы с вами разделимся на две команды и будем разметать снежок. Будем расчищать дорогу нашему Деду Морозу. Будем расчищать? Да! Конечно! Так, давай, зайдем и за дедушкой пойдем. Держи, это тебе. Встаем на Насте. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вам предстоит разметать дорогу. Для этого у вас есть метелка и снежок. И, конечно же, надо будет делать быстро-быстро. Дело-то все-таки дорогу расчищать. У меня есть ребята. Итак, приготовились? Внимание. Так. Подожди. Где-то у нас колесо улетело немножко в другую сторону. Вот напротив конуса. Так, приготовились? Да. Пошли. Раз, два, три. Давай. Быстрее. Давай.
спящей, из глухой дремучей чащи, где стоят в сугробах ели, где бураны и метели, где леса дремучие, где снега сыпучие. С Новым годом поздравляю! И хозяев, и гостей, и от всей души желаю всех самых лучших дней. Дедушка Мороз, собирай скорее друзей, будем вместе петь и веселиться, будем с песнями дружить. Дети, будем играть Деда Мороза? Да! Давайте хоровод. Да? Берем, убираем шпаги, убираем. Дедушка Мороз, вставай в круг. Снегурочка, вставай в круг. Баба Яга, вставай в круг. И вместе с нами. Приготовились. Снег руками нагревают, лепим, лепим круг большой. И еще раз нагреваем, нагреваем. Лепим вон другой, лепим руки, лепим ноги, чтобы бегал по дороге. Лепим глазки, лепим ровки, и длиннющий нос подпускай. Снег руками нагревают, лепим, лепим круг большой. И еще раз нагреваем, нагреваем. Дед Мороз. Дед Мороз сидит на шаге.
такой молодцом. Как он всюду успевает, этого никто не знает. Как он помнит адреса, это просто чудеса. Но я знаю, в Новый год обязательно найдет Дед Мороз и наши двери, просто в чудо надо верить. Люблю себя хорошо, еще не нисколько, и подарки в Новый год иду себе тихонько. Дед Мороз, приди, снежком посню, мне машинку понеси, будешь счастливым. Дружно водим хороводы, дружно песенки поем, и, конечно, очень дружно мы Мороза позовем. Приходи, наш гость желанный, тебя любит детвора, Новый год стучит уже в двери, поздравлять давно пора. Дед Мороз, поздравляю. С Новым годом, Саша. С Новым годом поздравляем, веселимся и играем. Пляшем песенки, поем, Дедушку Морозу ждем. Огоньки горят на елке, снег искрится на елку. Праздник наступил, ура, с Новым годом, Дед Мороз. Дед Мороз, тебя я жду, так подарочки хочу. Жду тебя я хорошо, не обидел никого. Кашу ее и днем спал, маме это обещал. Ну когда же он идет, этот самый Новый год? Где-то сзади сани слышит тихий звон. Это едут сани, Дед Мороз снежком. Ждем твоих подарков, ждем твоих чудес. Елка светит ярко и снегу козей. Сады, будем носить. Будем носить елки. Ага, и еще курма носа, туша и сидеть. Будем возле елки хоровод водить, Дедушка Мороза? Да. Конечно. Дедушка Мороз, а как ты думаешь, а кто у нас веселее, мальчики или девочки? А вот мы сейчас и посмотрим. Давайте становитесь паровозиком. Мальчики за мной, девочки за Снегурочкой. Да, беремся за Таню Снегурочки. Девочки, мальчики, стоит время, находитесь на местах. Девочки готовы? Да. Нет, не все готовы. Да. Мальчики еще не готовы, мальчики за Деда Мороза, они за Снегурочку. Да? Все готовы? Да! Тогда поехали! Чу-чу-чу.
позовок. Аня, Ангеленка, бьют часы. Бьют часы 12 раз. Новый год научился. Дед Мороз поздравит нас, будем веселиться. Будем елку наряжать, шарики и шишки. А в подарок получать сладости и книжки. Так, ну, за окном куда-то не сынки, поздно ёдная снята. Значит, платьица поодет, значит, Новый год настал. Поздравлять не нужно будем, и конец нарезывать. Ставьте ладно, все здоровье, и никогда не унывать. Ой, молодцы. Соня? Зайчик. За что люблю я Новый год? За веселый хоровод, за зайчика и волка, что скачет возле елки. За снег и за подарки, за праздник самый яркий. Люблю за то, что Дед Мороз нам чудо-елочку. Снег кружится на дворе, несет радость о дворе. К нам случится Новый год, с ним все лучше не придет. Будет светить елка ярко, под ней лежит подарки. Будет сказка, будет праздник, ждем Новый год на праздник. Новый год, поздравляю елку, крышу жару. И бичишек добавляю, станет с нами хоровод. Дружно мы его встречаем, мы большие с ним друзья. Но полить горячий чай, гость этого нельзя. Школа, школа, нам идет на гонами Новый год. Пусть работа нитка, сипим мы сенечка. Синенек, катафуга, елку надеять. Ой, молодцы, ребята, спасибо большое вам за стишки. Порадовали Деда Мороза. Скажи, Снегурочка, а порядок ли в наших владениях? Ой, девушка, малыш, какой там порядок? Снега нет, настолек нет, а про метели вообще молчу. Эх, Мороз, красный нос, бабу снежную принес? С крючком. А поиграть-то? А? Дедушка, давайте все вместе. Снега бы ты насыпала бы немножко. Так, стоп, стоп. Руки мы с дружом возьмем. Вот танцуем и споем. Будем весело играть. Задание зло. Чебурку нам. Нам снежок и поверить на руки. Oh,
кондитер? Да. Так, и шоколадочку прими. Спасибо большое.